Оля, слушай, може, ну і нахрен от этих всіх, а? Що, ну посмотри, на них там же одні із врещенці. Може це, може, ну там. Ну найдемо яке це уютне містечко, осядемо там, діточок заведемо. А... Що я тобі зараз такого неетичного предложив? Ти ж подожди, ти ж говорив, що ти за традиційні цінності. Так, да, як і Росія, вона теж, вона за них. Только все, что она там делает, они что-то через задницу всегда получается. Ну, видно там, как то эти традиционные ценности, вот видно застряли и не выходят. В Москве прошло интервидение. Песенный конкурс с традиционными ценностями, которым Кремль попытался заменить Евровидение. А что ж там такое им-то Евровидение нетрадиционного предложило, что Россия решила сделать свое. Скрепное. Как понятно, говорить в таком случае с блэкджеками шлюхами. А последних по всему миру набралось... Не так уже и мало, во всяком случае, для тусовки самоизгоем и какого-то музыкального мусора набралось. И как набралось? Трансляцию интервидения посмотрели 4 миллиарда зрителей по всему миру. Об этом в воскресенье 21 сентября сообщили организаторы конкурса. Нормально себе заявочка, это ж подожди, это ж, ну, ж, новый мировой рекорд. И не просто рекорд, до этого... Потом, ну, неправильном, не нескрепном мире рекорд был Один мільярд зрителів його набрав фінал чемпіонату міра по футболу 2006 року. -го де помніте, зідання чим матерабешником отоварив. А оце Росія зараз отак отоварила всю мірову статистику. Да вона б більшу цифру нарисувала. Ну, просто людей стоку в цьому мірі нема, щоб от це гамно подивитися. Российский конкурс интервидения смотрела половина населения планеты, сообщает ТАСС со ссылкой на организаторов. По всей видимости, названной цифре удивился даже ТАСС. В оправдании организаторов издания уточняют, что население стран-участниц конкурса как раз составляет 4 с хвостиком миллиарда человек. И это при том, что туда такие страны приехали, особенно африканские, где ну, минимум половина жителей, она того телевизора никогда не бачила даже по телевизору. Но Ти тепер піди докажи, комусь що ти цю порнографію не дивився. Дивився, дивився. І будь-футбольні менеджери в 2006 році посмілей, вони б спокійно собі 7 мільярдів зрителів приписали б. Бо, ну а що, дивіться, подія світового масштабу, в ФІФА входять практично всі країни міра. Чо... да і співають ті футболісти, я вам скажу, нічуть не хуже. чим це басяцьке зборище, яке Росія на свою помойку притягла. «Во Франції восхитились російським «Інтервіденіас», «Франс 24», російське «Інтервіденіас» составить конкуренцію «Євровіденію»». «Сматряв в чому? В рубріки «Як учудити абасрацію «Євровіденію» до цієї своєї піратської копії буде, ну так, прям, скажем, далекувато. Да і то, для цього йому треба наняти якихось, ну таких, прям, конкретних олухів, які весь бюджет украдуть і тупо все просруть. Тоді можна було б поговорити про якусь конкуренцію, можна було б де-то і написати, тільки хто це читатиме». больше, чем факт. Сайт интервидения, который лег за 15 минут до начала конкурса из-за того, что на него зашло одновременно больше двух человек, снова работает. При бюджете шоу в 750 миллиардов рублей для создания сайта взяли бесплатный шамблон импреза, Impreza, Impreza Child от WordPress с плагинами за 59 долларов, около 5 тысяч. Не, ну что, слушайте, 60 баксов, это всегда 60 баксов. Я вообще удивлен и шокирован, что они их потратили. Знаючи їх вони б могли спокійно піти там в інтернеті, який-то безплатний плагін застарілий знайти. І все одно, ну це гамно ж ніхто не дивився. Чотири мільярди жителів планети. Поняття не мали, щоб цього позорища ще є, як це який-то сайт. Чого ви туди ходили? Що ви там хотіли знайти? Це що для вас все робилось? А для кого це все для нього? Для нього одного, одного єдинственного. Песков раскрыл, насколько интервидение важно для Путина. Президент России Владимир Путин считает очень важным конкурс интервидения, заявил ТАСС пресс-секретарь российского лидера Дмитрий Песков. Он напомнил, что президент даже обращался к участникам по видео. Вот для кого это робилось? Лично для него. А оно лично даже застало туда явиться. По видео выступала. Бо, ну, были, видимо, опаски. Хрен его знал, что там за бомжатник собрался. Че то проведу с ними какие-то акт нетрадиционной ценности, лучше вин сам со всей планетой сделаю, вот так прямо в чемоданчик. На съемки интервидения запретили пускать людей с признаками нахождения под иностранным влиянием. Документ должны подписывать перед съемками все участники массовки. Таким образом, они гарантируют, что не получают деньги из иностранных источников и сами не финансируют иноагентов. В случае признания участника иностранным агентом, участник обязан незамедлительно уведомить об этом заказчика, говорится в документе. Это гениальный ход. на приглашать туда кучу иностранцев і требовать от всех, требовать, чтобы они не были под иностранным влиянием. У вас там что, одни агенты ФСБ под прикрытием шарились, да? А что вы им, интересно, такого там рассказывали и показывали секретно, что иностранные шпионы могли бы это все пронюхать? Также участники массовки, подписывая соглашение, гарантируют, что против них не возбуждены дела по статьям о дискредитации армии, демонстрации экстремистской символики, призывам к санкциям против России, фейках об армии и других. Кроме того, среди участников съемок не должно быть тех, кто причастен к распространению оружия массового уничтожения. Так вы же сами эту заразу как раз и распространяете. Ваш русский мир, который вы таким образом пропагандируете, он Уничтожай людей больше, чем даже ваша фейкнутая армия. Да вас первых туда не надо было бы пускать. тут бы типа, зал вообще пустый бы стоял. И чтоб вы 4 миллиардам населения мира показывали. Мизулина назвала интервидение единением всего традиционного мира. Мы стали свидетелями невероятно красивого шоу, фантастической картинки в телевизионной трансляции, единение традиционных ценностей всего мира во всем многообразии его культур, написала она в своем телеграм-канале. Что такие традиционные мир и традиционные ценности, я что-то не могу понять. И чем ваши участники отличаются от тех, которые выступают на Евровидении? Ну, кроме того, что на, те, на Евровидении, они еще и спевать умеют. Я правильный ответ я знаю. На евровидении выступают нормально, и они никому ничего не брешут. А тут Люди устали от мужиков в платьях. Мизулина объяснила суть интервьюдения. Це противпопів що ли, токо що випад який то був, или що? Е, алло, Димка, ти вообще <суміло>, давно в церкви была? Делиш побанафима тобі сейчас від патріарха Кирилла за такі свої пропаганди не получить. талибам еще можешь рассказать что-то вашим любимым про мужиков в платьях, саудитам. Кстати, следующее интервью планируется именно в Саудовской Аравии. А там им про мужиков в платьях что-то и заспевай. И половина ваших фанатов виза на это евро. Да какие евро? Интервидение они получат. Яна Поплавская. Евровидение нервно курит в сторонке. Интервидение ярко, талантливо и без Очень круто и очень масштабно. Честно скажу, была более скептически настроена и была не права. Евро рвут волосы, а нормальные и адекватные европейцы ненавидят свои русофобские правительства. Так как Коля, ты от меня, ты меня пугаешь. Я, я, понял, чего они больше всего в этом мире боятся. Сейчас, Изодия Филипповна, вы не гомосексуалистка случайно? Нет, ну тогда стоит. Якщо правду мені говорите, так? Да? Гомосексуалісти їм прям кругом, от прям з всіх сторон кругом мерещаться, які знаєте, чим займаються. Волоси собі рвуть, непонятно де, непонятно за чим. Ну, раз ви їх так боїтесь, таке буває. Фобія це називається. Ну, не проблема. Не проблема, не приглашайте їх. Лісбіянки. Красу шапочку більше устрають. А зачем вы тогда их приглашаете? На интервидении выступит амбассадорка и защитница прав ЛГБТ певица Васси. Австралийская певица Васси, настоящее имя Василики Карагиоргос, выступит на российском конкурсе песни интервидения в Москве 20 сентября, сообщает ТАСС. Мне очень нравится участвовать в фестивалях прайдов. Это совершенно другая энергия. В воздухе столько любви, нет осуждения. Это действительно что-то особенное, говорила она. Также, по словам Васси, у нее есть очень близкие друзья и родственники, которые являются частью ЛГБТ-сообщества. Это люди, которых я люблю, и я сделаю все, что чтобы защитить тех, кого я люблю, подчеркивала певица. И засобиралась на Россию, да и за такие слова арестовала бы прямо в аэропорту. Потому что это тяжкое преступление. Жаль, что она, конечно, туда не добралась. Жаль. Кто сказал жаль? Я, я такого не говорю. Это сказали организаторы этих традиционных ценностей. Организаторы интервидения заявили, что певица Васси должна была представить США, отказалась выступать из-за политического давления. По независимым от организаторов и делегации США причинам, вызванным беспрецедентным политическим давлением со стороны правительства Австралии, певица Васси, гражданка США и Австралии, не сможет выступить в финальном шоу конкурса, заявила пресс-служба интервидения. Жаль, она на этой помойке точно лишней не была. Ну, во всяком случае, от остальных участников она мало чем бы отличалась, но одной такой ЛГБТ-активности для, ну, для победы было бы мало. Тут практически и опыт играет роль. Традиционные ж ценности не забыла не? Победителем консервативного интервидения стал автор клипа об отношениях двух парней. На фоне российской пропаганды о недопустимости ЛГБТ в конкурсе победил вьетнамский певец Дик Фук, чье видео о любви двух мужчин собрало более 125 миллионов просмотров на YouTube, а в соцсетях он регулярно публикует фото для бойфренда. А я ничего против геев не имею, вообще ничего, это же не я борюсь. А они так борются за традиционные ценности, что берут и открытого геев победителей назначают. И это, кстати говоря, Россию и спасе. Чего вы не скажете, ну, на него, ну, что вы от него хотите? Что от него еще можно было ждать? Иначе товарищ Си будет иметь с товарищем Путиным очень интимный и очень нетрадиционный разговор на тему, что это вообще было. Нам тут только что говорили, что все полтора миллиарда китайцев, все как один смотрели этот конкурс, да? И как им зашло? Вьетнамский артист спел песню под названием «Фудом Тхиен Веонг». Она посвящена герою вьетнамской мифологии Тхань Зенгу, который, по легендам, спас страну от китайских завоевателей. За выступление Дэк Фук получил главный приз интервидения – 30 миллионов рублей и хрустальный кубок. В Китае на гастроли с таким репертуаром он случайно не собирается, не? А что, музыка, она же вне политики. Ну и вообще, все, что делает Россия, это вне всего. Вне ума так в первую очередь. В общем, так хотели создать противовес бесовскому садомитскому Евровидению, что провели свой скрепный и правильный конкурс и наградили открытого гея из Вьетнама с песней про борьбу с китайскими захватчиками. Молодцы, чё? Да чё, ничего, все как всегда. Все, что делает Россия, оно всегда делается через одно и то самое место. Догадайтесь, через яке? И первый кто догадается, сейчас первым же и поедет на это позорище позориться.